5 хвилин український час в ефірі. Програма ранкова хвиля. Євгенія Гончарук, Андрій Куликов у студії для вас працюють. А ще у студії для вас працює неудохотворений телефонний номер 0800 750 490. Ви можете його удохотворити, зателефонувавши безкоштовно, що зі стаціонарних то з мобільних телефонів, і поставити запитання нашому дуже цікавому гостю. Та ми вітаємо в нашій студії Олександра Сідова, правозахисника аналітика Центру документування Української гельсінської спілки справ людини. Добрий ранок. Добрий ранок, і сьогодні буде дуже знову ж таки важлива інформація озвучена зокрема і паном Олександром і іншими правозахисниками. Це все. Називається Плата за війну в мене вже тут в руках навіть є приблизно матеріалізована знову ж таки в текст і в таку собі публікацію дані. Оця вся аналітика, яка буде сьогодні озвучена, йдеться насправді про іноземців, які воюють на сході України, і які в переважній більшості воюють на стороні незаконних збройних формувань бойовиків. І от хто вони є з точки зору. Ро міжнародного гуманітарного права і українського, до речі, власне, права спробуємо розібратися і чи можливо їх притягнути до відповідальності, пане Олександре, вже навіть ми нещодавно маємо такий кейс, як зараз кажуть, та справу у Великій Британії щодо одного з британців, які власне були був засуджений цей чоловік до п'яти років позбавлення волі у зв'язку з участю в бойових діях на Донбасі. Это такой первый кейс, или уже на разе есть, возможно, и другие, или известно вам про них? Есть информация о том, что э, власти Сербии привлекали к ответственности граждан, которые воевали э, на востоке Украины, но э, им э, это не уголовная больше ответственность, им присудили условный срок, поскольку не, не сошли достаточно доказательств участия, и статья позволяет привлекать по условному. В принципе, я бы хотел сказать о том, что э, в анализе нашего, в обзоре на, э, анализа законодательства мы рассматривали вопрос э, вообще возможности привлечения, потому что Центр документирования ГСПЛ э, фиксирует э, факты нарушения, прежде всего, прав человека и международного гуманитарного права, и среди лиц, которые нарушают международное гуманитарное право, часто появляются лица, не, которые не являются гражданами Украины. То есть это, прежде всего, это россияне. Это порядка 10% от тех лиц, которых мы фиксируем. Кроме этого, есть граждане как Сербии, Белоруссии, Казахстана, Узбекистана, Британии, Бразилии даже есть люди, то есть там, э, в принципе, стран э, огромное количество. Эти люди э, принимают участие в вооруженном конфликте, совершают преступления на территории Украины, после определенного периода покидают э, в зону боевых действий и, в принципе, находясь на родине, чувствуют себя в относительной безопасности. Мы попытались проанализировать, насколько э, это чувство безопасности для них обосновано. Э, для этого мы прежде всего э, Провели анализ практики украинских э, правоохранительных органов. Они говорят о том, что в принципе наши правоохранители преследуют э, этих граждан по статьям э, участия в незаконных вооруженных формированиях, участия в террористических группах, э, посягательство на территориальную целостность Украины, э, ведение агрессивной войны. Но э, это удобно на территории Украины. Ну, это теоретично такое преследование, потому что эти люди не потрупляют до рук украинского правосудия. Я об этом и говорю, потому что эти лица... Удобно нашим правоохранителям брать этих людей, которые находятся на территории Украины, но объявлять в международный розыск – это весьма сомнительная практика, поскольку с точки зрения как международного гуманитарного права, так и с точки зрения правоохранительных органов тех стран, где эти люди находятся, эти статьи не являются обоснованными. Например, в украинском законодательстве есть статья наемничества, 447 статья. По ней к ответственности можно привести лиц, которые получают выгоду. Не указано ни размер выгоды, ни характер этой выгоды. Но, например, в международном гуманитарном праве в протоколе первом к Женевской конвенции указано, что а наемник ⁇ это лицо, которое при, получает материальную выгоду, значительно превышающую аналогичную э, выгоду друг, э, комбатантам, которые занимают ту же должность и занимаются теми же функциями. Поэтому как бы, видно, что человек воюет для того, чтобы получить деньги. А, у, в украинском праве мати, просто указана выгода, и какая-то какая выгода непонятна. Точно так же действуют, например, э, российские э, правоохранительные органы силовые. Они преследуют... Э, есть несколько тейцев, которые преследуют бойцов батальона АЗОВ. Там тоже не указано размер в годовых законодательствах. Они их преследуют за то, что они получали обмундирование и паек. На ведь так. То есть им этого достаточно. И, в принципе, вот, мы обнаружили два... На официальном сайте российских судебных решений есть два, два дела по, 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 по статье 399 Российского уголовного кодекса. Это говорит о том, что, в принципе иностранные правоохранительные органы при обращении украинских точно так же говорят, ребята, вы не совсем обосновали причины для преследования этих лиц, поэтому э, в, есть множество статей Уголовного Кодекса, которые нарушают помимо этого это убийство, пытки, захват э, заложников, незаконное лишение свободы и масса других статей, по которым можно преследовать лиц. Два, есть два ярких примера сейчас на данный момент по этому поводу, это дело э, Вадима Погодина с позывным Терш, которого обвинили в убийстве, и которого все-таки э, российские силовики задержали м, хотя бы на месяц. Вот я получил информацию, что буквально вчера позавчера его выпустили. Но сам факт того, что наши правоохранители возбудили дело по статье убийства, обратились в Интерпол, Интерпол принял это дело. И российские э, силовики его все-таки задержали говорит о том, что наши действовали правильно. Другой вопрос, реакция россиян, она говорит о том, что это репутационные потери для России, потому что они отпустили заведомо убийство. Есть еще одно дело, Алексей Мельчаков. Это человек, в есть масса видео, в котором он участвует в пытках украинских военнослужащих. В том числе есть несколько статей, которые расследуют, что он причастен к убийствам. Но наша военная прокуратура украинская завела в отношении него дело по статье «Посягательство на территориальную целостность», «Участие в незаконных вооруженных формированиях», «Участие в террористической деятельности». Этого недостаточно для возбуждения международного розыска. Это выглядит больше как пиар со стороны военной прокуратуры, но никаким последствиям, если он не попадет в руки Українських это не Ніхто його в, бля, в не буде, по статьям. Наскільки достовірні дані, які публікують час від часу українські засоби масової інформації, так само публікують російські і ті засоби масової інформації, які існують, так званих ДНР і ЛНР, про участь сотень іноземців у конфлікті у війні з обох боків? Ну, як і говорить, росіян там по нашим только данным это порядка 10 процентов то есть я могу сказать что вид, вид э, все вид загальной количести это порядка 3000 человек угу. это по минимальным э, данным то есть э, есть заявление белорусского э, гражданина беларуси который там воюет угу. который заявил что только в его батальоне и он знает Порядка 800 граждан Беларуси, которые принимают участие. О... Мало ему верно, это бо очень большой батальон выходит. Батальон... 800 я думаю... только В одном батальоне 800 белорусов. Я, я думаю, он преувеличил конечно, количество, но это говорит все равно. У нас только данных есть о 44 гражданах Беларуси угу. и, например, 38 гражданах Узбекистана. Угу. И, в принципе, это говорит, что несколько сотен ⁇ это очень реальная цифра. А, а на, а на борту украинских войск на, на, на со стороны украинских войск также есть есть батальон формирующий из белорусов есть отдельные участники как из России вот граждан которых из батальона ЗОВ преследуют mm -hmm. По статье тянем что это граждане России То есть і з інших стран також є. То есть там количество, Я не можу сказати, але то теж думаю, що щот на сотні. Mm -hmm. Ну а наскільки от саме стаття про найманство підходить, тому що ми чуємо постійно як і з одного, так і з іншого боку, це добровольці. Вони туди, от не не по вигоду. Ви про це частково говорили, але тим не менше. Uh -hmm. В даному випадку найомничество з точки зору міжнародного права передбачає отримання виготок, я сказав, mm -hmm. більш серйозно, ніж mm -hmm. всі інші получають. И это должно быть как-то зафиксировано, должны быть платежные сообщения, да? В том-то и проблема, ага. что э, по тем э, информации, которая у нас есть, выплата, например, э, зарплат э, участникам незаконных вооруженных формирований, то видно, что они получают на уровне всех остальных, поэтому э, с точки зрения украинского закона, да, это, ну, их можно привлечь по этой статье, поскольку они получают хоть какую-то выгоду, но с точки зрения международного гуманитарного права этого не, явно недостаточно. Некоторые страны, чтобы избегать факт доказательства того, что люди получают какую-то выгоду, например, Беларусь, Казахстан, Сербия, Словакия, они приняли статьи, которые привлекают своих граждан только за сам факт участия. Mm -hmm. То есть не надо доказывать, получали они материальную выгоду, не получали. Они участвовали в войне на, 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 за пределами своей страны. Все, они уже привлекаются к ответственности, и по этим статьям в, в отношении них возбуждаются уголовные дела. Я навіть знаю подібний один, один кейс. Власне людина, яка має австрійське громадянство, брала участь в власне боях на сході України на стороні українських військових. І час від часу перетинаючи кордони, от в черговий раз поїхавши, була навіть інформація, що його в Польщі затримали, намагалися екстрадувати. Але наскільки відомо, з останньої інформації прізвище його ім'я ніхто до речі в ЗМІ не називав. Але нібито його такі відпустили. Хоча всі мені знову ж таки знайомі іноземці казали, що так це є порушення. До речі, тобто за сам факт, якщо ми говоримо, приміром про європейські країни, навіть за участь в бойових, хоча у людини був військовий квиток уже в результаті. Він став учасником офіційно та одного з батальйонів українських, все одно є ризик у цих людей потрапити під якусь статтю в себе на батьківщині. Звісно, то есть. не тільки Австрія, як і Сербія вже питається але дають условні сроки. в Білорусі. Граждан привкають. По, ну, их вообще привлекают по статье наемничества, но с появлением этой новой статьи о, о факте участия просто в вооруженных действиях за пределами страны уже не надо доказывать факт наемничества и можно привлекать только за сам факт участия. Но з точки зріння права тарноправи явно недостаточно. Олександр Сідов, правозахисник, аналітик центру документування Української гельсінської спілки з прав людини. У студії програми ранкова хвиля на громадському радіо. І вже за кілька годин на нашому сайті громадській з'явиться запис цієї розмови, яка зовсім ще не закінчилася. Нагадаю, у нас у студії працює телефон 0800 750 490 п'ятдесят Це Безкоштовно можна зателефонувати що з мобільного, то й зі стаціонарного номеру, і поставити запитання пану Сидову, окрім тих, які ставимо, ми з Євгенією Гончаруком. Я знаю, що є окрема ситуація з тим, як визначає міжнародне гуманітарне право події в Криму і на Донбасі. Чи отут немає якоїсь колізії? Хто ці люди, ті, які можливо брали участь в подіях в Криму і які зараз на, на сході України? Это важный очень вопрос, поскольку он позволяет э, охарактеризовать лист, который там принимает участие. Угу. Крым э, с точки зрения э, международного уголовного суда э, не вызывает никаких сомнений. Это факт однозначной оккупации со стороны Российской Федерации, и э, люди, которые там находятся, военные, это э, участие, участие вооруженного конфликта. Дон, по Донбассу было принято решение несколько неоднозначное. С одной стороны, да, те э, кадровые российские военные, которые там находятся, это участие международного вооруженного конфликта. конфликте. В случае, если их э, берут в плен, они считаются военнопленными, поскольку к ним тогда нельзя привлекать, их нельзя привлекать за сам факт участия. Они к ним распространяется право, как для военнопленных. Те участия незаконных вооруженных формирований это внутренний с точки зрения, ну по заявлению международного суда, это внутренний конфликт. И в таком случае их можно привлекать по статьям, как я говорил, и убийства, и участие в незаконных вооруженных формированиях, и захват заложников, и все остальное. Поскольку в данном случае эти лица не являются комбатантами с точки зрения международного уголовного права. То есть це не являється военнопленными. це преступники, которые задержані на территории України і которые можуть привлекаться по законам по уголовному кодексу країни. Мене тоді запитання з приводу цього Агієва, та про якого ми говоримо, та який був затриманий в ході бою, фактично на Луганщині. От знову ж таки в нього ж виявили військовий квиток, то що він він тоді хто? Если он э, будет настаивать на том, что он не являлся кадровым военным, он является преступником, который находится на территории Украины. Если э, он будет настаивать на том, что в тот момент, когда меня задержали, я был э, военнослужащим такой то воинской части, то это будет являться военнопленным, и, в принципе, к нему тогда надо применять право, как для военнопленного. А если он говорит, что он военнослужащий, а российские командование, это запрещают, как практически всегда бывает в таких случаях? В данном случае вопрос спорный, но я думаю, что если он настаивает на том, что он визковослужбовец, у него есть военный квиток, он называет номер части, свое, свое звание и должность, то, в принципе, его надо рассматривать как военнопленного все-таки. Несмотря на... Российская власть вообще отказывается от своего участия на территории Донбасса. Угу. Поэтому э, всех, кого мы там задержим, мы в любом случае, если слушать российские власти, это все незаконно, ну, это все преступники. Но в данном случае все-таки... Я думаю, если человек действительно служил, э, являлся э, членом ну, э, вооруженных сил Российской Федерации, то, в принципе, надо к нему относиться больше все-таки, как к военнопленному. Это не лишает его ответственности за преступления, которые он совершает с точки зрения международного гуманитарного права, военные преступления. Это в случае, если расстрел военнопленных, э, пытки, опять же, Захват заложника та все вчитається приступленням з точки зору міжнародного гуманітарного права і не от ответственности за то, що є военнопленным или не являється военнопленным. А наскільки такі випадки, от захоплення в полон цих людей, яких будемо, скажімо, вважати військовослужбовцями і військовополоненими, відповідно, можуть бути доказами, аргументами для справ, які Україна ну для позовів до Російської Федерації. Это наличие военного билета и заявление человека о том, что он является военнослужащим, является очень веским аргументом. Mm -hmm. Что бы Россия ни говорила, в данном случае человек утверждает конкретные факты. Он служит, служит такой-то части на такой-то должности в таком-то звании. И в принципе уже это можно считать фактом того, что этот человек является представителем Вооруженных сил Российской Федерации, который принимает участие в военном конфликте в Украине. Пане Сідову, ви є аналітиком і центру документування Української Гельсинської спілки з прав людини. Які документи тут маються на увазі? Це покази самої цієї людини, ми вже взяли це, ну, ми зрозуміли з вашої розповіді, так? А свідки? Хто вважається от законним, так би мовити, свідком, адекватним, чи як сказати? Ну, прежде всего, ми собираем свидетельства людей, которые пострадали в, в, во время конфликта. То есть это касается тех, кто находился в плену, э, родственники погибших, э, лица, которых э, отобрали под каким-либо видом мышц или потеряли свои мышцы вследствие вооруженных конфликтов. То есть мы собираем свидетельства лиц пострадавших, прежде всего. Помимо этого, фиксируем, если в, в, в социальных сетях или в, ну, в открытых в, в средствах массовой информации можно найти документы. Если это официальный источник, то в принципе можно его использовать как доказательство того, что в каком-то в, в определенном деле. Но есть... социальные сети, в принципе интернет это штука, в которой очень легко сфальшувати, в том числе и Ну, взяли там, подробили, поставили и на тебе пиши. Я вот тут открыл відкрив... Задавши пошук іноземні найманці в Україні, чесно кажучи, думав, що натраплю на розповідь про тих, хто воює на боці так званих ЛНР, ДНР. Ні, звичайно, пропаганда чи там спецоперації працюють. Найперше, я на наштовхнувся на сотні найманців з Сполучених Штатів, Канади, Польщі. Сполученого королівства, які виявляються, воюють на боці українців. Причому не тільки вони просто так воюють з якоюсь там стрілецькою зброєю, вони повністю з усією бронетехнікою прибувають і так далі. і так далі. Їх помічають групами по 150 і більше людей. Ось вам і ціна соціальних мереж. Ну ми беремо дані, які которые... наприклад, на страницях якогось прильодного лица И люди розміщають. Не только фотографии свои в военной форме. Они размещают и военные билеты, mm -hmm. и паспорта, и права, и прочие документы, которые подтверждают, что да, этот человек действительно он, это действительно его документы. Mm -hmm. И в принципе можно опознать по местам, где он э, сфотографирован, в каком месте он находится, территория -то Украины, или это просто рядом со своей воинской частью он находится. С другой стороны, есть документы, например, на сайте Министерства обороны, есть э, приказы о призыве на территории Крыма. Э, с точки зрения международного гуманитарного права Женевской конвенции это преступление, которое запрещено. И этот факт того, что на официальном сайте Министерства обороны есть приказ, есть информация о призывниках. То це о том, это можна считать уже доволі серйозним доказательством таких дел. Олександр Сідов, правозахисник, аналітик Центру документування Української гельсінської спілки з прав людини. Сьогодні презентація їхнього дослідження, як воно плата за війну та а що російською мовою воно насамперед скерована туди. Ми да, ми планували в том Ми написали доклад на двох язиках на руському і на англійському. на русском потому что в принципе это как и предупреждение тем кто То прийме участь, щоб вони знали, що преступлення не ніякажуться бізнаказаними. А де окрім цього доповіді можна познайомитися з матеріалами на benefit. сайті УГСПЛ. А що просто набирати УГСПЛ ГСПЛ в пошуковику? Ми виходи в рублять аналітика. Там сьогодні должны розмістити розмістить версії ПДФ mm -hmm. этого докладу. Нагадаю, УГСПЛ – це Українська Гельсінська спілка з прав людини. Олександр Сідовий з центру документування УГСПЛ був у нас у. Студії ранкової хвилі ви зможете цю розмову знову послухати вже за кілька годин на нашому сайті громадськірадіо.орг. І, ну, може, щось не дочули, захочете послухати знову, щоб пересвідчитись, що почули правильно, тому що тут йшлося про важливі і непрості, в тому числі, і юридичні моменти. Дмитро Сміян видає програму «Ранкова хвиля до ефіру, як звукорежисер. Едуард Скрипник забезпечує відеотрансляцію. Редактор Актор цієї цілої програми Любомир Ференс Андрій Куликов. А про що ж ітиметься приблизно з 9.07, коли Євгенія Гончарук і Андрій Куликов повернуться до цієї студії? Поговоримо про те, як підготувати дітей до школи після канікул. Це коментуватиме нам психологиня. Ну і про виставу Три товариші. Теж спробуємо її осмислити з Марком. Очевидно, очевидно. очевидно. Та. та що ж там може бути нового після того, як це ж стається про наслідки Першої світової війни? Дізнаємось на, на жаль, дізнаємось обов'язково. І рівно о 9 годині Ірина Ромалійська подасть вам новини громадського радіо. Слухайте, думайте.